Больше 200 пар лыж и лыжи-роллеров, десятки комплектов мягкой экипировки и даже пульсометры. Инвентарь спортшколы Олимпийского резерва обогатился на славу. Тренеры с улыбкой говорят, теперь лыжники не просто оснащены, а даже переоснащены оборудованием. На каждого воспитанника приходится минимум по 2 лыжных и зимних комплекта. Значительная часть нового оборудования – вот такие роллеры, лыжи на колесах. В обычной жизни встретишь их довольно редко. От зимнего комплекта отличаются не сильно. Обязательным элементом экипировки становится шлем и вот такие очки, которые защищают глаза спортсменов от песка и мошек. Закупка нового инвентаря – результат участия школы в проекте «Спорт – это норма жизни», который проводится под эгидой нацпроекта «Демография». К слову, учреждение принимает в нем участие уже второй раз. В этом году размер субсидирования из федерального бюджета составил 6 миллионов, что на треть выше, чем в прошлом году. Впрочем, помощь в оснащении оказана и на местном уровне. Из республиканского бюджета получено дополнительно около 14 миллионов. В итоге разгуляться, говорят сотрудники, удалось не только в количестве, но и в качестве. Спортинвентарь теперь международного класса. Поставки выполнены прямиком из Норвегии. Для качественного проведения тренировочного процесса лыжников-гонщиков нужно 2-3 пары лыжероллеров для классического хода, для конькового хода и для скоростных тренировок. Соответственно, в этом году у нас новый инвентарь был закуплен. Ребята получили новые эмоции. Всегда приятно на новом инвентаре выполнять нагрузку. Пока на складе только лыжи-роллеры. Привоз обычных лыж ожидается в ноябре, как раз к началу нового сезона. На сегодня в учреждении тренируются более 150 спортсменов, среди которых лыжники международного класса, кандидаты в мастера и непосредственно сами мастера спорта. И такие высоты, уверены сотрудники, невозможны без ежедневного обновления инвентарной базы. К слову, с начала участия в проекте «Спорт – это норма жизни» в школе появились первые в республике биатлонисты, которым удалось выйти на призы первенства России. Конкуренция в лыжном спорте диктует высокие требования как к подготовке, так и к инвентарю. Поэтому мы каждый год обновляемся, и для нас это очень важно. У нас лыжники-гонщики традиционно, конечно, попадают в призы на всероссийских соревнованиях. Конечно, главный старт чемпионата России от предыдущего, получается, соревновательного сезона был перенесен. Поэтому вот все надежды у нас на предстоящий сезон. Старт чемпионата, как множество других лыжных соревнований, были перенесены или вовсе отменены из-за пандемии коронавируса. Впрочем, на тренировочный процесс злосчастный ковид повлиять не смог. С начала марта лыжники вовсю занимались дома, поддерживали форму в режиме онлайн. Войти в привычный ритм занятий с тренером удалось лишь в июле. Было немножко тяжеловато на одном месте тренироваться, но у нас здесь есть все условия для хорошей качественной подготовки. Мы тренируемся кросс с палками, и в конце цикла мы делаем, когда уже пик усталости, на выносливость, длительную тренировку. Часа 3 катаемся. Работают, конечно, с соблюдением всех норм эпидбезопасности. Без маски, измерения температуры и дезинфекции рук на территорию школы воспитанников не допускают. Впрочем, самое неприятное во всей этой истории с коронавирусом, признаются спортсмены, долгое отсутствие сборов и соревнований. Первый выезд в этом году состоится лишь на следующей неделе, что крайне поздно для лыжников. Сборы пройдут в Кабардино-Балкарии, несколько тренировочных недель в горах, конечно, в компании нового инвентаря. Евгения Гладкевич, Павел Люлянмин, телеканал Юрган, Сыктывдинский район.